Усім привіт! Доброго ранку, Україно! Сьогодні ми прийшли на водойом. Будемо питатися піймати карасика. А ловити будемо на поплавчаночки. На 4-метровую и 5-маховую. Надеемся, сегодня повезет с погодой. У нас и карп влетит. Тишина. Тут и покой. Кто-то тут уже намостил, ловил. Комаров, правда, тут уйма. Так, моя новая Микадо 5-метровая. Заряжаем сразу ее. Так, першу вудку сейчас нацепим червячка и хробаків. Так, друзі, кому подобається на фидер ловить? Начинать мне ловить или нет? Напишите в комментариях. Если большинство напишет, что начинать, значит мы будем починать на фидер ловить. Террис. О. Все, можно закидывать.
Тут сижу, ловлю. И тут до меня в гости приходят. О, какой красавец. Пришел в гости. Давай, улетай отсюда. Упал с неба. Собирается на взлет идти. Давай. Полетел. Не хочет. Карася. Иди до татка. Зацепились.
Нам этого не хватало. О, какой пузатый. Давай крючок. Да ёлки. Ти до татка.